которые, видимо, не опасны и не улетят, сидят просто так в открытом мире. Очень красиво, нам понравилось. Я со всеми перефоткалась, у меня сидели они на руках, на голове, они все очень тяжелые и безумно громкие. Один мне так на ухо крикнул, что я до сих пор звенит в ушах. Вот. И при зрительских симпатий уходит вон, где курица. Вон к тем курицам. Курица это что-то такие лапочные, мягко бы их так бы и словила. Ну, боится. Как вообще ощущения, мягко? Страшно. Страшно? Они тяжелые.